увидеть, как это, весь сбор личный состав, тем более я, оказывается, был руководителем здесь некоторое время, да, и так и не познакомились. Ну, ничего, сейчас всех вместе вас увидим. Пока я здесь, я до вас доведу, чтобы вы как бы для себя понимали, что мы делаем, куда мы идем. Как бы, что касается, э, уже проходят там селектора, с руководителями э, национальной полиции, непосредственно с хатер и и всеми там заместителями. Личного состава переживать особо не, не за что. Потому что 90% личного состава э, рабочего, они все, все пройдут эту аттестацию. Это процесс, процесс э, плановый, он необходим, он будет, он пройдет. Как бы. Никуда от этого не деться. Ну, никто нас, с нас не снимает задачу по поводу работы. Э, назначение капитана полиции того, Дениса Сергеевича на должность начальника Юленского видела полиции Конференции. Что хочу сказать, Байкова Один Сергеевич, я знаю, уже на протяжении наверное, 7 лет мы работали вместе с ним в управлении по борьбе с организованной преступностью в городе Киева. Достаточно как бы, как квалифицированный сотрудник. Я думаю, что вам будет с ним интересно и что-то вы научитесь, что-то он от вас как бы все мы друг от друга пытаемся взять лучшее. Я очень надеюсь на вашу поддержку, что вы его примете, поддержите и вместе будете, как говорится, поддерживать порядок в городе. Потому что ваша основная задача это чтобы как бы, граждане данного города видели у вас, друзей и товарищей, которые готовы клиница на все их проблемы. Так что надеюсь, что все у нас получится. Что ты нас сказать? Спасибо за доверие. Стараемся оправдать. Личный состав небольшой, поэтому каждому смогу уделить время, с каждым пообщаться. Надеюсь, на понимание, на помощь от вас жду в первую очередь, потому что город мне не знаком. Ну а дальше все по ходу, все вопросы, все замечания. Готов выслушать, какие проблемы есть. Главная работа ⁇ работа, настроиться на работу изучают не только ваши декларации, не только ваши личные документы, вашу трудовую деятельность, в том числе и награждения, и взыскания. И мониторят также соцсети о том, как, что пишут о вас люди и как они к вам относятся. Поэтому учтите этот вариант. Город небольшой, я думаю, здесь соцсети тоже процветают, и люди пишут, что там участковый такой-то или опер такой-то, там за ухо притащил, утащил, или Забрав, взяв, це все, де писання, це все морецію. Розпочав трудову діяльність меліції у 2007 році з управління по боротьбі з організованої злочинці, це був загально, відділ загальної кримінальної спрямованості на посаді його пропонуважено. Взагалі весь свій трудовий час я в більшій мірі пропрацював в ОБОЗ до 2015 року, до часу його розформування. Після чого працював в управлінні карного розшуку міста Києва. В подальшому був запрошений до центрального апарату департаменту карного розшуку, де саме була моя остання посада до призначення на дане відділення. Справи гучні були, появляли до суду організовані злочинні групи. Завжди групи, вони цікаві, цікаво їх розроблювати, починати, починати розроблювати, доводити до суду і отримувати вирок. Я проходила атестацію в місті Києві, але ще не призначений як поліцейський. Це буде загальний наказ по міністерству. Поки що пройшов атестацію, здав тести, пройшов комісію. Мені відомо, що побільшали квартирні крадіжки в місті. З цього питання я буду спілкуватися з заступниками, підіймати це питання нагальне. Буду спілкуватися з жителями міста, визначимо день прийому громадян, вислухаю кожного і будемо вирішувати їхні питання. Свій час я перебував на керівній посаді. Недовго виконував обов'язки заступника начальника відділу в обозі. У мене був штат із 20 осіб. У мене запросило керівництво ОВД для того, щоб навести тут порядок. Возлагав на мене більші надіжди, тому постараюся. оправдать их не ожидания. Как милиция переходит в полицию, это ж не, мы не просто меняем название, меняем вывеску, информацию, форму, штампы. Мы должны изменить свое отношение к отношению к людям. Ждут от меня этого, поэтому будем, будем поворачивать полицию к людям. Потребно не ухилятися регистрации реєстрації заявки тому реагувати на кожну заяву громадянина, цим самим підвищувати довіру суспільству до поліції. Денис Сергійович, він назначен, е тільки що во время представления его личному составу, е, было начальником коммітерного сквадела поліції, було указано, що він уже прошёл аттестацию. в городе Киеве, когда работал. И назначен уже в Южный на постоянную основу. Проведение переаттестации личного состава было запланировано на май месяц Министерством внутренних дел по Одесскому региону. Но начальник ГУВД области э, в Киеве договорились о продвижении графика. И я думаю, что аттестацию уже сотрудники пройдут в феврале, в конце января этого года. А штат уже сокращен. Очень многие поуходили на пенсию. Э, остальным была дана возможность, предоставлена возможность написать э, на иные должности. В связи с, здесь, с ликвидацией ГУВД сотрудники были уволены и по заявлениям приняты уже в новую полицию. Полная иллюстрация будет проведена уже после переаттестации. Почему? Потому что закон Украины о национальной полиции, он предполагает назначение сотрудников на постоянной основе только после проведения аттестации.